15 июля, 5 часов утра. Два специалиста гигиены ПРОФ в специальных костюмах приступают к обработке территории загородного оздоровительного лагеря «Костер» от клещей. Готовим территорию лагеря к открытию первой смены. Заказчик заблаговременно своими силами подготовила территорию к обработке. Была скошена трава, убран мусор и лесная зимняя подстилка прошлогодняя. Клещи малоподвижны, они не прыгают сверху, обычно сидят на нижних ветвях кустарников, либо в зарослях травы. Поэтому была обработана земля, трава и высота 30-40 сантиметров. Специалисты работали профессиональным инсектицидным средством. Работа проводится разрешенным Минздравом средством Агран. Этим препаратом можно работать как в помещении, так и на открытой территории. Остаточное действие препарата 30 дней. В течение 30 дней это гарантия. После нашей обработки сколько ходят с волокушами наши эпидемиологи, клещей не находят. Пик активности клещей в этом году наступил в начале марта. И за это время за помощью в учреждение здравоохранения обратилось более 75 жителей. Специалисты советуют, несмотря на проведенные профилактические мероприятия, на прогулках необходимо быть внимательным, следить за тем, чтобы как можно меньше участков тела были открыты. Если обнаружили клеща, не пытайтесь удалить его самостоятельно. Обращайтесь в медицинское учреждение. Кристина Маркова, Игорь Шмырев, Евгений Краснов. Котовские новости.